Привет! Всем доброго здоровья! Двигатель ЗМЗ-511 автомобиля ГАЗ-53. Двигатель поступил не один, а с братом-донором. Что же здесь произошло? По словам водителя, давление в этого двигателя уже давно пропало. Ну, точно давно как, я не уточнял, но факт тот, что при пропадании давления нужно уже бить в колокола или стучать в колокола и срочно искать причину и устранять. Но этого не было сделано, и естественно двигатель застучал сам. По принуждению дальше уже некуда. Застучал, и поэтому был приобретен еще донор для того, вот этот двигатель, который снят с машины. Вот этот мы будем разбирать и делать. А двигатель-донор поступил тоже, говорят, рабочий, неплохой. В смысле, но если мы посмотрим, здесь он и не чистен. Если тот более-менее водитель снаружи так помыл, а здесь он видно, здесь все в мазуте. Да, и коренным набивкой гнали. Но здесь одна причина. А причина в этом двигателе такая. Причина такая. Говорят, двигатель отличный, вот только блок проело. Вот видите, вот здесь, вот видите, вот этот блок проело. А как проело? Ребята хотели прочистить водяную рубашку блока цилиндров и засыпали горчицы в радиатор. Но это я первый раз такое слышу. И она сделала такую работу. И по своей наивности ребята думают, этот двигатель, мол, хороший, с этого двигателя туда перебросить, и все дела, и двигатель будет отличный. Но это ж не работа. Потому как в этом двигателе по состоянию даже наружному мы видим, что он в плачевном состоянии. Как, наверное, и поршневая, ну не знаю, как коленчатый вал. Мы сейчас все это будем разбирать. Значит, мы приступаем к разборке вот этого двигателя и разборке, подготовке, мойке, сборке и дефектовке. Конечно, как всегда, при разборке мы будем сразу производить дефектовку. Но для этого нужно сделать такие подготовительные работы. Установить стенд для сборки. В принципе, можно было бы и на этом стенде разбирать. Но у меня еще такого подъемного устройства для этих двигателей нет. Нужно этот стенд для такого двигателя, он тяжелый, еще доработать. А также стол для того, чтобы можно было положить все детали. И, конечно же, вот все ванночки для болтов, для агрегатов, для клапанов. А также вот еще мы сейчас сделаем этот стол. Эта ручка служит и для установки ванны. Сейчас мы установим и посмотрим. Вот мы ручку эту зафиксировали и устанавливаем такую ванну для мойки деталей. Установили. Пока нам стенд для сборки не нужен, мы его в сторону или вообще снимем. И приступаем к разборке двигателя. С чего мы начнем? А начинаем мы со снятия клапанных крышек. Всех кронштейнов, вот патрубков, трубок всех. Вот кронштейн один. И со снятием паука. И потом снимаем оси коромысел и головки. И сейчас мы по очереди будем так все это делать. Как именно я буду раскручивать болты эти, я думаю, это мелочи, и показывать я не буду. Мы лучше остановимся на таких деталях, которые действительно важны. И теперь мы все раскрутили. И смотрим, какая у нас картина. Вот сняли корпус масляного фильтра и смотрим. Видите, какой-то такой
нагарище, я бы сказал. Смотрите. Видите? Это получается из-за несвоевременной замены масла. Ребята умудряются 2 срока проездить на одном масле вместо 2 раза. Из-за этого изнашивается поршневая. И газы проходят в поддон. И масло, когда при такой состоянии поршневой, масло уже теряет свои свойства. И вот с таким вот этот нагар вот весь вот здесь на стенках картера, паука. И если мы посмотрим на сами головки, мы уже коромысла вот открутили. Осталось только снять. И на самих коромыслах, даже на болтах, вот на тарелках, смотрите, видите. А вот здесь тоже вообще, видите, что делается. Но и это бывает тоже такая картина, если мы заливаем сюда дизельное масло. Тоже может быть такой налет на стенках блока. Но этого мы ничего не можем. Это наши догадки. Мы ничего не можем дальше сказать. Снимаем паук. А здесь аналогичная картина. Дорогая, так здесь вообще, если мы посмотрим, смотрите. Очень ухоженный двигатель, значит, был. Ставим в сторону. Снимаем оси коромысел. Они мне уже откручены. Они будут разбираться и мыться. Просто здесь шпонку снимаем и все оси коромысел вытаскиваем, моем и проверяем на состояние. Сейчас в таком виде, где здесь нагар такой, вот оси вот так на изгиб пробовать на люфт сами коромысла. Можем ошибиться. Обязательно нужно все это дело помыть. Теперь мы можем смело раскручивать головки. Сейчас мы это сделаем. Вот еще один такой нюанс. Вот мы сняли корпус фильтра, а здесь стоит редукционный клапан. В данном двигателе отсутствовало давление. И нам обязательно нужно этот редукционный клапан проверить. А именно проверить сам клапан и седло клапана. Может быть и здесь тоже причина, потому как водитель объяснял, постепенно давление уходило, а потом и вовсе пропало, но они не перестали эксплуатировать. Вот и привело к такой поломке. Это отношение к такое отношение. Так, давайте снимаем головки. Смотрим, при раскручивании головки у нас возникла проблемка. А проблемка какая? Вот смотрите, здесь стоят 2 тоненькие шайбы. Вот. Здесь 2 стоят. Это уже не выходит с трудом. Что получается? Видите, она вот так изогнута. Вот эти 2 изогнуты. И вот, а здесь сама точка, видите, тоже как эллипсом. Также и на головке. Здесь тоже получился эллипс такой, полукруг. И этот полукруг что делает? Он завальцовывает вот этот болт, и головку потом будет проблематично снять. Видите? Даже вот здесь, сверху на самой шайбе, видите, какое углубление, она уже износилась. Здесь должны быть специальные стальные шайбы, которые не будут вот так изнашиваться, как вот эта шайба, видите? Это не годится. Вот даже мы вот эту вот шайбу, вот нужно по резьбе, вот так, и то руками даже не идет. Ее уже саму шайбу к болту прижало вот этими краями, и мы не можем ее снять. Вот такой нюанс. Это обязательно здесь
лучше поставить такие шайбы, как положено. Итак, снимаем головку. Если мы шайбы с горем пополам как-то сняли, то мы смотрим, что вот головка на этой шпильке, смотрите, закипела. Здесь пошла вода. И теперь не ясно, либо с под головки, там между прокладкой, либо изнутри где-то, видите? На одной шпильке и еще где-то, еще на одной где-то. Угу. Вот она. И вода, само собой, да еще плюс эту шпильку завальцевала. И теперь нам будет очень тяжело снимать эту голову. И в такой ситуации мы накручиваем на эту шпильку гайку. И молоточком немножко, видите, она же и не шевелится. Вот все гайки, все шпильки, которые так сидят, нужно обязательно так гайкой постучать. И мы ВДшкой сейчас его. Сейчас опять гайку накрутим и опять постучим. Иначе дела не будет. Смотрите, что я не делал. И на все шпильки гайки накручивал, стучал. Потому как здесь завальцовано. И ВДшкой, где-то 5 шпилек ВДшкой. Так они закипели. И ничего у меня не получается. Беру монтажкой справа, слева, двумя. Она как будто приклеена. Как будто приклеена. Ну что-то нужно придумать. А что? Сейчас мы посмотрим. Что-то придумать. Что я только не делал, ничего не получалось. И вот вроде бы что-то получилось. Сейчас мы попробуем этими гайками стягивать головку кверху. Сейчас мы будем закручивать и посмотрим, что из этого получилось. И вот смотрим результат. Пошла родненькая, без шума и пыли, как говорится. А стучать здесь нежелательно, потому что можно навредить и головку, и блок. А так мы сделали такой съемничек, и с ним головка медленно идет. Но уверенно. Вот это совсем другое дело. Не знаю, как правая головка, если так же будет идти, значит нам не страшно. Мы уже знаем, что с ней делать. Видите? Сейчас мы полностью снимем ее и будем смотреть далее. Мы сняли и смотрим, видите? Поэтому и головка прикипела. Видите, здесь, значит, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 шпилек. Что же здесь произошло? Прокладка прям такая рассыпается вся. Почему? Что произошло? Это когда мы уже снимем прокладку, зачистим, посмотрим, какое состояние блока и какое состояние головки. Но здесь тоже головка, видите, был тосол. Это сейчас такой тосол идет. Потом залили в воду. Ну, сейчас мы ничего не скажем. Нужно все почистить. Головку в любом случае нужно на фрезеровку. А теперь снимаем вторую головку. Посмотрим, как вторая будет себя при снятии. Я сразу устанавливаю съемник и не буду париться этими монтажками. И вот мы открутили головку, все болты. И здесь аналогичная картина. Видите, все шайбы вот так под эллипс. И это кроме того, они под эллипс, видите. Не знаю, заводские они стальные должны быть. И каждую шайбу вот нужно как гайку откручивать. Вот это даже вообще не откручивается. Нужно пассатижи брать. Это тоже сидит. Вот тоже как будто гайку. Его завальцевало к шпильке. И естественно саму головку
дальше не идет. Саму головку тоже завальцевала сами шпильки, и мы ничего не сделаем руками. Нужно также накручивать гайку, стучать, и этим съемником, который я сделал, и который мы сейчас установим, и будем снимать эту головку. И посмотрим. Мы крутим, крутим, и головка здесь медленно уже приподнимается. Тут тоже туго идет. Я думаю, дальше не стоит показывать, время тратить. Сейчас мы снимем и посмотрим, что и с этой головкой при снятии второй головки. Интересная картина получается. Смотрите, как будто эту прокладку кто-то приклеил. Видите как? И очень туго идет, даже хуже, нежели левая. Вот мы сняли правую головку и смотрим, а здесь аналогичная картина тоже. Видите, вот это, видите, вот это все и держало эту головку. И в этом хорошо, что ведешка, не знаешь, она помогла или нет. И мне кажется, что здесь тоже что-то залили. Или некачественная прокладка, версия моя такая, что некачественная прокладка, либо что-то залили такое, что эту прокладку, видите, эту прокладку прям скушала. Видите, свидетельство, вот, вся рубашка забитая. Чем-то промывали, наверное, видите. Я не видел таких прокладок, обычно, ну если, но она не ломается, так не крышится. Вот видите, здесь ее полностью. Головка вроде бы как клапана ничего, но мы ее будем все равно разбирать. Направляющие, все остальное. Но это будет потом. Теперь нам осталось. И вот мы головки сняли. И судя по состоянию головок, а именно камеры сгорания, клапанов, этот двигатель имеет небольшой пробег, либо он подвергался капитальному ремонту. Вот если мы поближе посмотрим, видите, клапана, даже нагара-то как такового, да и на камере сгорания тоже нет. Поэтому для надежности при снятии поршневой мы обязательно зафиксируем все гильзы вот таким вот приборчиком. Можно в принципе и обыкновенную толстую шайбу и трубку, но у меня для этого дела вот такие и специальные инструменты. И как говорится, вот когда разбирает, и старые мотористы всегда вот так пробуют на износ. Но это не показатель, это я так говорю. Но мы будем все это дело примерять и, естественно, будем тогда уже делать вывод, менять поршневые или подбрасывать кольца. Но это мы будем подкладывать, в том случае мы все почистим. Головку, естественно, нужно прошлифовать и проверить вот эти все внутренние отверстия под шпильки. А также проверим сверху, видите, даже не заходит. Все вот эти завальцованные отверстия нужно все на всех шпильках пройти под размер, а также спланировать все вот эти посадочные места под шайбы, потому как здесь, если мы посмотрим поближе, здесь такое на каждой спинке вот такое углубление, а нам нужно его, чтобы оно ровное было. Это на всех, вот видите. Если мы вот так посмотрим. На всех. Это в том случае, если мы после проверки, если мы проверим все отверстия, в которые была вода, если они целые, значит тогда вода поступила из-за того, что прокладка. Может быть, двигатель перегрели, головку проскоробило и вода туда зашла. И еще, кто заинтересуется устройством этого съемника и
размерами, подробными размерами, у меня на канале есть видео, новый раздел «Мастерская». Там я об этом все подробно расскажу, как устанавливать и как сделать такой прибор. Это для тех, кто захочет и кому будет интересно. Итак, продолжаем далее. Когда нам с головками все ясно пока, мы еще их будем разбирать. Но это потом. Мы приступаем к дальнейшей разборке. А для этого нам нужно снять переднюю крышку, снять шкив и переворачивать блок и снимать поддон и, естественно, всю поршневую. Но перед этим нам нужно зачистить, снять прокладку, хорошенько гильзы все зачистить и установить вот эти фиксаторы гильз, чтобы при демонтаже поршневой гильзы сидели плотно. Итак, приступаем. Вот теперь мы все почистили и будем устанавливать фиксаторы гильз. И закрутим. И я вам скажу, я еле отодрал эту головку. То есть прокладку. Еще и на головке такая картина нужно будет тоже отдирать. Поэтому у меня есть видео на канале УАЗ «Газель», ремонт двигателя МЗ-421. И там был задан вопрос, зачем вы прокладку смазываете солидолом? И вот вам ответ. Вот смотрите, прокладка Г69, да, двигателя с трактора. Она старая. Она несколько раз ставилась, и вы даже не скажете, что она бэушная. Она была смазана солидолом. Литолом, солидолом, без разницы. Но лучше графиткой. Но так как графитки у меня не было, и солидол неплохо тоже выполняет свою работу. И при снятии и установке головки я уже не мучаюсь. Прокладку снял, чуть подправил, а не так, как здесь, что еле-еле отодрал много времени и намучился. И еще обнаружена причина, почему в шпильки попала вода и зафиксировалась так, окислилась. Если мы посмотрим, смотрите, что делается. Третий, четвертый цилиндр и седьмой, восьмой, смотрите, до половины, видите, сколько грязи. А с этой стороны вообще. И, естественно, двигатель в такой ситуации перегревался. И от перегрева головка уже повело головку. А я думал, что коррозия. И если мы посмотрим на слабое место здесь, где втулка стоит направляющая, видите, коррозия ее не скушала. Да и на всех шпильках коррозия не тронула. Все посадочные места, видите, все нормальные. Бывает так, что здесь, вот здесь коррозия проезд и пошла вода в шпильку, потом через шпильку и в головку. И с этой стороны тоже так же коррозия не тронула. А если мы на другую сторону посмотрим, так здесь аналогичная картина. Смотрите, видите? Двигатель перегревался. И вот одна из причин такого положения, что вода попала под шпильки. Значит, что нам осталось? Сейчас мы зафиксируем гильзы и будем продолжать дальнейшую Конечно же, если в процессе измерения окажется, что гильзы у нас хорошие, мы вот этой лопаткой аккуратно все вычистим. Видите, сколько полностью гильза под самый верх. Вычистим, продуем и промоем. Если гильзы будем менять, нам, конечно, будет проще эту чистку сделать. Так, продолжаем разборку далее. Вау! Кто подскажет, что сюда заливали? Смотрите, я чистил, и смотрите, какая... Во! Похоже, здесь воду с песком залили. Что с этой стороны? И с этой стороны. О! И тоже еще нужно, наверное, такое количество выдать. Бедный двигатель, бедненький. Ну что ж, будем его восстанавливать. Смотрите, мы перевернули блок для дальнейшей разборки и сразу выдуваем все, что здесь. Выдули, потом опять немного, опять вот этой проволокой
по каналам прошлись, почистили, где что застряло. Вот так прочистили и опять во все отверстия до тех пор, пока оно не будет чистое. Вот мой улов. Смотрите, еще столько. Здесь я выбрал. И что я хочу сказать, показывая вот это все. Это не для того, чтобы вы там смотрели и говорили, вот что, зачем он показывает, лучше бы ремонт показывал. Я говорю, если вы заливаете, промывку для водяной рубашки и ничего не помогает, нужно снимать головку блока и вот таким образом чистить, тогда добьетесь результата. А что здесь произошло, что у нас столько мусора, это можно только делать всякие предположения. Ну, а теперь уже разбираем, а то я что-то задержался на этой водяной рубашке. Задержался на водяной рубашке, так как нет слов. Так и хочется в двух словах все это объяснить. Но я вас прошу этого не делать, так как маты, все комментарии с матами будут удалены. Лучше хорошими словами. Итак, смотрим. Поддон был прикручен на 2 болта. Видно, маслоприемник почистили сверху. А со стороны, смотрите, он замурован весь. Видите? И произошло масляное голодание, плюс перегрев. И какой-то из шатунных шеек застучал. И также был снят и передний бугель. Если мы вот так проведем, видно, бугорок вот этот центральный выступает, даже и пальцами ощущается хорошо. Значит, коленвал на шлифовку, но мы сейчас посмотрим, какие здесь размеры. Итак, сейчас мы снимаем шкив, снимаем переднюю крышку, маховик и откручиваем все болты на шатунных и коренных. Смотрите, такой нюансик. Откручивая шатунные болты, смотрите, уже болт сколько пошел, а гайка туго идет, видите? В то время, как если мы возьмем этот, он от руки свободно идет, это хорошо. А этот болт сразу его нужно снимать и под замену, он перетянут. И резьба съехала уже, все, он не годен. Такая мелочь, его второй раз уже устанавливать нельзя. Нужно все аккуратно проверить и заменить. Такие. Смотрите, мы выбили поршень. Вот такая алюминиевый у меня круглячок. Можно и деревяшка. И что обнаружили? Вот он стоял вот так. И смотрим вот вперед. Вот вперед. И смотрим на шатун. Видите, никаких обозначений, так как говорят цифрами наперед. А с обратной стороны наперед. Но здесь есть масляная магистраль. И эта масляная магистраль, вот она, при поднимании поршня кверху, она должна срабатывать. Вот это отверстие должно совпадать с отверстием коленчатого вала. Вот оно. Я как говорю, при положении поршня вверху. И еще одно. Видимо, этот двигатель ремонтировали. Видите, обозначений на шатуне никакого. Не первый мы сняли, 4-й, а здесь, ни здесь насечек нет, ни здесь ничего, ни здесь ничего. Значит, мы их будем обязательно делать обозначения для дальнейшей работы. Вот, продолжаем дальше. И сразу, чтобы не забыть, вот этот болт мы сразу его выбрасываем, металлолом, чтобы потом не забыть. Это обязательно. Заметили и сразу заметили болт негодный и сразу. Но потом оставлять нельзя, потому что можно забыть. И все же я хочу на двигателе показать, как эти обозначениями пользоваться. Вот смотрите, здесь метками, вот этими цифрами назад, а здесь наперед. Это получается на масляная магистраль на эту сторону. Но здесь не важно, видите, вперед. Здесь не важно на какую сторону. Это поршень 4, а мы установили 8, так как он стоял. И вот масляная магистраль, смотрите. В данном случае вот масляная магистраль
у нас стоит на 4-м. Вот так. Вот она, видите. И я там вот эту масляную магистраль сопоставил с коленчатым валом. Как я сопоставил? Вот я установил, сейчас мы ближе ее подведем. Вот масляную магистраль, что она точно совпала. Масляный канал я установил вот такую проволоку. Она немножко плохо выходит. Видите, какая длинная? И это означает, что масляная магистраль совпала с той масляной магистралью шатуна. Но нам нужно для срабатывания, чтобы поршень был максимально в верхней мертвой точке, чтобы цилиндр весь смазывался, а не вот так вот, смотрите, видите, он будет смазывать, видите, насколько, только нижнюю часть шатуна, а нам, то есть цилиндра, а нам нужно, чтобы поршень максимально. А он, смотрите, сколько еще идет, видите, вот, видите, а столько вот теперь уже верхняя точка. И когда мы снимаем сейчас шатун, сейчас мы его снимем и разберем, посмотрим. Смотрите, мы сняли шатун, так как он стоял. Масляную магистраль. Вот мы масляную магистраль сюда устанавливали, видите, совпадали. И у нас эта канавка, видите, на масляную магистраль. Сейчас я уменьшу, я завалился. Вот эта канава для масляной магистрали стояла вот так. Если мы вот так посмотрим, она от центра стояла в сторону туда. А здесь у нас вперед написано. А чтобы поршень был максимально опущен, эту масляную магистраль нужно установить на эту сторону. Пока коленвал отсюда провернем, вот мы вот так проворачиваем, пока отсюда сюда, он как раз опустится на низ, и это масляная магистраль. И здесь тоже получается, что этот шатун цифрами, вот этими буквами, нужно назад. А в данном случае у нас получилось наперед. Вот в чем ситуация, как правильно устанавливать. Скажите, мелочь? Да нет, не мелочь. Вот эта масляная магистраль, конечно, при наличии давления в двигателе, она смазывает цилиндр, охлаждает поршень. А смазка цилиндра, если хорошо происходит, значит двигатель не так изнашивается, поршневая группа, и не так будет нагреваться. Вот в чем загвоздка. Так. И вот в процессе разбора снимаем второй цилиндр, а он не идет. Вот уперся, дальше не идет. Видите? Что ж здесь такое? Не идет, что-то мешает. Если мы возьмем, вот так, помните, я говорил, пальцем берем, а здесь зацеп такой, мама дорогая, видите, такой износ. Даже вот мы сейчас попробуем его убрать, вот этот износ. Заусенится как бы. Так расклепала, образовалась заусеница. Видите, здесь однозначно нужно гильзы менять. И так, наверное, по кругу идет. Ну, попробуем. Не идет. По всей вероятности, здесь всего-навсего подбросили колечко, как обычно. И все дела. Сейчас мы эту возьмем, не болгарочку, на дрель такую штучку, и эту выработку немного слазим. И делать мы будем это вот таким образом. Сейчас мы здесь блок кверху поставим, чтобы нам удобно было, и эту операцию проведем дальше. И опять у меня нет слов. Смотрите, как только второй взяли, на пятом такая же картина. Убрали этот плавный, сделали выступ, и тогда поршень вышел. И сейчас также на пятом сделали. Сейчас мы смажем и будем выпрессовывать пятый. Вот мы вытащили все поршня, и что интересно, все шатунные вкладыши в отличном состоянии. Все шатунные шейки тоже, но есть износ.
в любом случае. И что еще обнаружил? Половина болтов шатунных я выбросил, потому что туго шли. А этот вообще, видите, стянут какой. Сузился, уже растянутый. Поэтому мы все до единого шатунные болты будем менять. Не будем рисковать. Это очень серьезное дело. Вот, да. И плюс еще все шатунные втулки. Но есть износ, но не такой, чтобы звук стучал. И теперь причина, почему стучало. Почему стучало. И сейчас мы вскроем коренные шейки, и нам картина прояснится на 100%. Тогда мы будем уже делать анализ всего происходящего. И вот смотрим. Мы сняли маховик. Сняли шкиву, и теперь будем снимать флянец шкива. Флянец шкива снимаем вот таким вот съемником. Этот съемник можете посмотреть его устройство в моем видео. У вас ГАЗ-Газель, ремонт двигателя МЗ-421, где я там подробно о нем все рассказал. А также с помощью этого прибора мы будем снимать и шестерню, и в дальнейшем при сборке все запрессовывать. Вот и все. Передний флянец сняли. Теперь снимаем крышечку. И снимаем. Сейчас снимаем переднюю крышку. Переднюю крышку двигателя. Вот сняли крышку, и каждый раз что-то снимая, и я все больше влюбляюсь в этот двигатель. Так мне его жалко. До такой степени, что вам даже и не сказать. Смотрите. Это же надо. Ну это же надо. Ну. Так, сняли крышку. И еще мы обнаружили флянец. Ступицкая. Она негодная. Видите, износ. И что интересно, износ большой и с одной стороны. Видите? Это означает, что этой стороной, вот здесь к краю, прикасалась к крышке. И до ремонта был сильный радиальный люфт коленчатого вала, что и произвело. Значит, это будет идти под замену. Теперь мы раскрутили коренные бугеля. И теперь будем тоже с помощью прибора эти бугеля снимать вот таким образом. Вот накручиваем переходничок. Переходничок накручиваем. И далее вот таким образом и все остальные снимем и будем вытаскивать коленчатый вал. Не забыл, нам же нужно определить, почему стучало, и обязательно нужно осевой люфт проверить коленчатого вала. Мы проверяем, его нет. Хотя нам и не стоит уже его проверять, потому как коленчатый вал идет тоже под замену, и поэтому и двигатель второй покупали заради коленчатого вала. Итак, снимаем все бугеля и коленчатый вал. Смотрите, у нас проблема со стуком двигателя. Шатунные шейки мы посмотрели, вкладыши отличные, нормальные. Коренные, что на блока, что на бугелях, тоже отличные. И возникает вопрос, почему не было давления и почему стучал двигатель. И сейчас мы попытаемся на этот вопрос ответить. Чтобы дать окончательный ответ на этот вопрос, нам нужно снять распредвал. Вот мы снимаем, раскручиваем эксцентрик. Снимаем эксцентрик. И будем сейчас снимать шестерню распредвала. Мы вот здесь открутим, и сейчас вот этот противовес снимем и установим съемник. Какой съемник? Чтобы сразу снять шестерню распредвала. Сейчас мы посмотрим. Да, мелочь, но все же надо показать. Вот противовесом это либо вот так заточенным, либо зубилом.
И вот так стучим и снимаем. Теперь для чего мы сняли? Для того, что здесь есть два отверстия под болты. И нам нужно эти болты съемник прикрепить, чтобы снять шестерень. Смотрите, при таком раскладе я должен все эти отверстия, что на бугелях, что на шестерне, прогонять мечиком, потому они там замурованы. Вот съемник уже мы установили и снимаем шестерню распредвала. В принципе, можно было бы вытащить распредвал из шестерней, но мне так удобнее снимать. Есть упор. И для чего я еще снимаю? Видите, она уже идет сразу с распредвала. Для того, чтобы проверить состояние шеек распредвала. Именно на шестерне. Еще я забыл вам показать зазор между шестерней распредвала и коленчатого вала. Но так как и так визуально видно, что эта шестерня тоже уже подлежит замене, потому как зубья здесь вообще тонкие-тонкие. Сейчас я его сниму и продемонстрирую. Вот смотрите. Видите, такой большой износ на шестерне. Даже визуально видно, что ее нужно менять. Вот вершинки такие узкие. Да, если ее почистить, там еще будет видней. Ну, это потом. Теперь откручиваем два болты, которые держат упорной шайбой распредвала, и посмотрим на его состояние. Вот мы упорную пластину сняли, и я обычно беру вот так, проверяю состояние распредвала. И вот смотрю сюда. И он должен здесь люфт иметь, а он незначительный, чуть-чуть, я даже сказал в норме. Если я присмотреться, здесь уже стоят ремонтные втулки. Снимаем тогда распредвал. И еще одно я забыл упомянуть, что перед тем, как снять распредвал, обязательно нужно снять привод масляного насоса и трамплера. Без этого мы распредвал не снимем. А также нужно углубить, сейчас я покажу все толкатели. Вон они, все толкатели. Свет. Видите, все толкатели углубили, для того, чтобы шейки распредвала спокойно можно было вытащить. Сейчас мы вытащим и посмотрим на его состояние. И здесь опять проблемка. Распредвал мы туда вытащить не можем, потому как видно, последнюю шейку большим размером сделали, и распредвал установленный с этой стороны, поэтому он и не идет. Значит, будем выпрессовывать в обратную сторону. Для этого нужно просто провести сравнение и измерение. Какие сравнения? Вот я сейчас покажу со второго двигателя масляный насос, и внутри видите, как отчетливо видно грань. Понятно, да? Здесь грань отчетливо видно. Теперь берем насос с двигателя, у которого не было давления. И что мы видим? Грань как таковая отсутствует. Также мы смотрим на самом приводе. Если мы там, где было давление, видите, грань, краешки чуть-чуть изношены, и глубина вот если захода самого вала у нас 11 миллиметров. Видите, вот, если мы измерим 11 миллиметров, и грань есть. А в том, что не было давления, мы смотрим зацепление с внутренней гранью насоса у нас 7 миллиметров. И грань уже, видите, круглая. Что в насосе 7 миллиметров? Что в насосе круглая и что здесь круглая. И получается, что этот масляный насос при нагрузке, он просто проворачивал, привод проворачивался внутри, и масляный насос не крутил. И поэтому и давление отсутствовало. Но это еще не все. А что именно? Если мы посмотрим, глубина у нас общая 25. Сейчас свет, чтоб не... У нас общая глубина 25 миллиметров. И плюс мы отбрасываем вот на
глубину, где начинается грань. У нас получается 6 миллиметров. И вот этот грань должна вовнутрь насос на 19 миллиметров заходить. Вот если мы возьмем, смотрите, насколько, видите, наполовину почти грань не заходила. Не заходила, а там вообще 30%. Но и это еще не все. И сейчас мы продемонстрируем, что еще не все. Если мы возьмем, вот этот не будем трогать, вот этот возьмем и смотрите, что делается. Видите? Это означает, что эта грань, она не каленая. И поэтому здесь и изнашивает. Здесь разбивается, а потом и в самом насосе разбивает ту внутреннюю грань. Вот и мы нашли причину, почему нету давления в этом двигателе. А также и стук. Откуда может быть стук? Непредвиденный или необычный такой стук, при котором все думают, что коленчатый вал или потеря давления. Знаете, если потеря давления, в первую очередь смотрите на привод, а именно на грань. Что в насосе, что на самом приводе. Это ж очень просто можно, не разбирая двигатель, все это посмотреть. И что здесь можно придумать такого, чтобы забыть об этой проблеме? Видите? Хорошо, если бы привод, вот эта грань длиннее продавалась, и она заходила так как на 20 мм вглубь насоса. Он, конечно же, лучше, дольше ходил бы. Но в данном случае они все идут по стандарту. И что же можно придумать в этой ситуации? А очень просто. Берем зиловскую штангу. Это автомобиль АЗ-53. А зиловскую штангу, она на 9 миллиметров. И у нас что получается? Если мы по краешку вот так грани измеряем, у нас здесь 9 миллиметров. Значит, той зиловской мы на краю, на ширине 25 миллиметров или 20 изготавливаем на наждаке грань такую. И удлиняем эту грань, чтобы она заходила сюда на 20 миллиметров, на 19-20. Но здесь в зиловской штанге мы не просверлим отверстие. Видите, здесь штопором держится вот эта грань, чтобы при демонтаже привода она выходила вместе с приводом. Тогда просто-напросто, вот я на примере клапана, мы делаем такую прорезь по диаметру, по самому диаметру или по толщине вот этого стопора. И стопор сам отрезаем. И вот так фиксируем. И всего-навсего. И вы забудете об этой проблеме навсегда. Вот и все. Ну а дальнейшую сборку и разборку головок у меня насчет этого видео много, я на этом останавливаться не буду. И в следующей части мы приступим к сборке двигателя. Все почистим, помоем. Коленвалы на шлифовку, головки тоже на шлифовку. Ну и список всех необходимых деталей. Вот, собственно, и все. Всем мира, всем добра. Бывайте здоровенькими.